Юрий Пустовой, город Днепропетровск. Слова неизвестны. Верлибров, ты слышишь теперь на корме. Быть пищей для местных. Кафе, павильонов, готовящихся к зиме. Приятней, чем вилкой родимую землю колоть, дожидаясь мзды. Вино шевелится в бутылке цвета воды. Когда капители намочат слеза октября, ты не купишь зонт на свежесть постели. Ложится веревкой с утра горизонт. Не справиться с качкой, напротив все ярче, все зыбче лицо. За Чехова даму с собачкой платит рубцов. Шуршание луков уже отступает, ты разъединил концы. И смотришь укутав себя облаками на крошечные дворцы. А катер на море кладет ту петлю, о которой ты так мечтал. Но манит назад его вскоре ржавый причал. Плечи накрывает диабаз, то ли мебель переносит нас, осень, то ли влажное белье, сохнущее в ванной, в этом есть что-то ностальгическое, что-то бабельское, истово забота, сентября о нас, пока мы здесь, корабли, стихи из пиджака, отражение в горлышке графина, мы играем с мебелью пока, за окном меняется картина. И пуста Лузановка, и пуст оперный театр, только куст начинает где-то на краю города симфонию свою. Люстра. Когда агат сметают со стола полуденные тени, как пыльцу, заглядывая тихо в зеркала, живая люстра ходит по дворцу. В огромных окнах светлых галерей дыхание клумб и звонкий плач оград. Шел, позабыв о легкости своей, по плитке моей ликовой скользит и падает, как спелый виноград, на грубый мрамор мелкий лазурит. Плывет хрусталь над выцветшим ковром, растет узор на зыбком изразце. Узорчатые стулья в ледяном саду не видят больше никого. Без человека грустного дворца, предмету, пережившему его, за тишиной атласных покрывал оставленный фаянс, балы теней. Среди разбитых окон и зеркал живая люстра ждет своих гостей. Нора. У рыхлого времени тонкий покров, и в эту предзимнюю ночь я готов попасть, отодвинув кусочек коры, в жилище полевки, в пространство норы. Торопится утро просыпать труху, светло под землею, а здесь наверху темнеет излучина, вьется в зале. Я прыгаю вниз, доверяя земле, а зимый посев, непокорный бурьян, для доброй хозяйки я спрятал в карман. Багряные зерна, их кажется три, я прыгаю и, оказавшись внутри, гляжу на лампаду, на щит уголька. Бела занавеска, как ткань мотылька, когда он кружится вблизи от костра. Уютен ольков и обшивка пестра, в соседнем канале играет кимвал, ко мне по размокшим корням покрывал. Крадется полевка, как ночь к февралю, и я ее зернами нежно кормлю. Покрышка, покрышка. Черное море к концу недели приобретает черты горгоны. Мы просыпаемся от метели, ходим по льду и едим лимоны. Гордый бурун голоском саади балует ухо, влечет бакланов. Снег на гостиничной балюстраде с парой окружностей от стаканов. Несколько фраз попадают в слишком шумную зону, в среду разброда. Волны подбрасывают покрышку, смытую с пляжа в начале года. Спасибо.